Клара сидела у окна своей квартиры в центре города Ла-Коста, держа чашку чуть остывшего чая. Телефон на столе завибрировал. Новое уведомление от Марка. Она нерешительно коснулась экрана. «Надеюсь, ты придешь на свадьбу. Будет приятно видеть». Эти слова жали ей сердце. Приглашение пришло неделю назад, и Клара, не раздумывая, ответила: «Конечно, приду». Позже она поняла, что это ошибка. С Марком связывали годы, совместные планы, ссоры, примирения и несбывшиеся мечты. Они расстались 2 года назад, и вскоре он начал встречаться с новой девушкой. Всю неделю Клара металась между решением идти или нет. Гордость и любопытство, страх и желание показать, что она сильна, боролись внутри. В конце концов она решила идти, но не одна. Ей не хотелось быть одинокой бывшей с натянутой улыбкой. Подруга Лена предложила: «Почему бы тебе не взять кого-то с собой? Пусть думают, что у тебя новый роман». Клара засомневалась, но Лена напомнила о соседнем мужчине, Алексее, одиноком и порядочном. На следующий день Клара постучала к нему в дверь. «Не хотел бы быть моим спутником на свадьбе моего бывшего?» Алексей, слегка удивленный, согласился, и Клара впервые за долгое время вздохнула с облегчением. День свадьбы был облачным, словно небо разделяло ее волнение. Клара выбрала сдержанное, элегантное платье. Алексей приехал вовремя, в светлом пиджаке и темных брюках, выглядя одновременно просто и уверенно. По пути до ресторана они почти не разговаривали, но молчание не было неловким, оно было спокойным, уважительным. В зале взгляды гостей сразу обратились на них. Алексей держался с достоинством, поддерживая Клару, но без излишней демонстрации. Марк появился с улыбкой, рядом его новая жена. Встреча была напряженной, но спокойной. Гости шутили, поздравляли молодоженов, а Клара ощущала, что рядом с Алексеем ей спокойно и безопасно. Когда начался первый танец, Алексей пригласил ее на танцпол. Его рука на ее талии была уверенной, но не давящей. Клара вдруг поняла: ей хорошо. Настоящее хорошо, не ради мести или доказательства, а просто потому, что рядом человек, которому можно доверять. Позднее, когда зал опустел, они вышли на веранду. Легкий ветер, аромат цветов, тихие голоса вдали и тишина, в которой все внутри Клары наконец-то утихло. Алексей налил ей чаю, и они остались наедине в домашней, уютной обстановке. Разговор был легким, без напряжения. На следующий день Клара вернулась за забытыми перчатками. Алексей предложил остаться на ужин, и девочка Лина радостно втянула ее за собой. За столом все происходило просто и естественно. Смех, разговоры, забота о ребенке. После ужина Клара и Алексей остались наедине. Он тихо сказал: «Если захочешь, я могу быть рядом не только на свадьбах». Сердце Клары дрогнуло. Она не ожидала этих слов, но поняла, что рядом с ним все честно и спокойно. В этот момент Лина подбежала и обняла их обоих. Клара и Алексей переглянулись и поняли, что теперь они уже не играют роли. Они просто стали семьей.